Hej, siemano, witajcie moi mili. Z tej strony Rashiwa. Jest to kolejny Artem, odcinek. Dawaj na prawo! Wchód должен być za tym zdaniem! Metro. O. Last Ride. Redux. Czerny o. Demon! Zrzeż jego! Może da się bez? Na ciebie leci! W sumie to niech szarżuje. No. Когда-нибудь вы, может быть, меня и достанете. Так для певности. Ага, правы были обе две. Пески на раз. Я за чем-то протирало. Не помню, там чем-то протирало там. А я за маске. Ну, что я говорил? Умные заразы. А мы уже почти пришли. Готовься. Со второго этажа. Но. Do że nie wiem, czy to było od Medkita. Nie wiem, czy to było pierdzenie od Medkita, czy nie, ale bardzo prawdopodobne. Trzeba ich trochę tutaj przypiec. Wchod na teatralny tu, za uglom, pobieżali! Za mną, skorzej! No, może rację, może trochę przydałoby się przyspieszyć. No, jeżeli się to zaraz nie dostaniemy, to rzeczywiście może być lipa. Dawaj! Ruku! Skorzej! Teraz jeszcze nabierze! Tu gdzieś rядом wchód! Na wierchu! No, wejście mi się przydało znaleźć. I to im szybciej, tym lepiej. Chodź, chodź, chodź. Paweł. Słyszę, że nam zaczyna filtrów. Jeszcze trochę bo chyba nam zaczyna tlenu brakować. No. Nie mamy tlenu. Już tak powinno być, ale chyba się udusimy. Ничего так прогулочка получилась, а? Рычащий спацерек. Короткое свидание с мертвой Москвой, призраком прошлого, закончилось. Мы с Павлом снова выручили друг друга. И обратно в метро спускаемся уже с паянным тандемом. В пустошах. Иначе не выжить. Но теперь впереди обитаемая станция. Театральная. Отсюда до полиса рукой подать. Если Паша сможет провести меня через блокпосты красной линии, я буду у своих уже через час. Ну, да, чего, да, так зробить? Вы того. Извините. Время такое, сами понимаете. Нам сейчас на подъем. Стражей много? Еле ушли. В доме гнездо, у самолета. Кто-то мне сон сегодня снился. Мерзкий такой. Ну, что называется, сон в руку. Да. Втроем идти смысла нет. Ну, Артем, наш шанс приобщиться к культуре. Над нами большой театр. Кто из артистов жив, все тут. Дают представление. Со всего метро народ едет. Спочко. Выглядит очень интересно. Столько лет жили. Театриально. Уроды? Как же так? Ой, еще начина. А
расклад у нас такой. Соседняя станция — площадь революции, наша, красная. От нее до полиса два шага. Я договорюсь, тебя пропустят. Мигом у своих будешь. Это о вас только что сообщили? Да, о нас. Отлично, проходите. В общем, Артем, ты погуляй тут пока. Станция интереснейшая. Я со своими переговорю и найду тебя. Добро пожаловать и хорошо вам отдохнуть. Coś mi się powiedziało, że gościu będzie Niemcem, ale normalnie tak perfidnie. Подайте последнему театральному критику. Подайте, кто сколько может. Дошли до червоной линии. С Павлом при выезде на театрально. И добро. Pierwsze co to bym chciał? Obejrzeć sobie panienki oczywiście. Dużo takich fajnych motywów tu widzę. O, market. Coś co mnie interesuje. На неделю хоть деньги еще остались? Сколько? Бомб не хотели. Амуниции. Не потребуем. Что-то треба марли части. Части до брони. Может, мы еще и о, вообще. Достосуй. Rozszerzona lufa, tłumik. Zwiększa celność na średnim dużym dystansie. No dobra. Weźmy może tak. To jest karabin. To jest strzelba. Lufa. Aha, to my sprzedaliśmy to poprzednio. Aha. Całkiem spoko. Celownik na podczerwień sądzę, że się zaprzyda tutaj. Dodatkowe? Kolba z rączką mamy. No, dobrze. Tak mamy kolbę z rączką, to teraz resztę rzeczy. Tłumik mamy. Teraz tak, kolbę na pewno. Do tego pimpadełka i lunetę. Celownik jako taki. No a lufa, tłumik do strzelby. No i przydałoby się to wziąć, ale niestety nie mamy możliwości. A wymieńmy na przykład na Tihar. Co to jest? Broń pneumatyczna. Azot. Nie, no nie mamy nic takiego, co byśmy mogli tu wziąć więcej od niego. No, czyli w sumie wszystko, co potrzebowaliśmy, już mamy. Tu mamy teatralną, tak? O, dokumenty. Nowa notatka. Chyba to. Tak. Teatralna to kulturowa stolica metra. No, z... stacja chyba to było. Chyba, bo pewnie nie jestem. Dobrze, pozmienialiśmy trochę rzeczy. Z broni. W sumie to co najważniejsze tak naprawdę. Shota walnąć nie możemy. Zwierzaczki to zwierzaczki, tak. No i teraz tylko gdzie jest Paweł? Сколько раз такое уже было? А у них перед каждой войной кучу народу определяют. Gdzie jest Paweł? Найду. А тогда все. Все пропало. У
меня по новым меркам. Где есть Павел Тарас? Что испытание? Не найду. Кто в армию запишется? Мы знаем своих а лишний рубин наш. Номеро уно. Или ты думала, на виселицу. Прибыли, значит. Ну что, это все или еще будут... Ну тут их вам еще любить мехякать достать. Теперь будем. Да уж найдем как. У кого-то гоща тут хиба не вшей, да? A nie, gra nas tutaj tędy kieruje. Dobrze, okej, okay. To jest ta bańka. Jednak... Mówię, dostaniemy się ze stacji i ruszmy dalej, w takim razie. Do polis trzeba się dostać i ostrzec ich przed nadzielami. Aha, teraz mogliśmy przejść tędy normalnie, dobra. Usiądźmy. Kankana. A spoko. Что, Артём, приобщился к искусству? Ладно, пошли в театр. Ale dajem radę. Zawsze jakaś rozrywka. Kankana. А что это вы так редко заходите? Разлюбили нас? Как можно, Леночка? Работа просто заела. На днях ждите. Жанка, дай пудру. Фиг тебе. Своей есть ей пудрить. Ну, наиурочше, наиборде урочше, что девчонок не сам, але... А чего тебе твой не дарит? А он у нее того. Пошел с наварунки. Что, тёмч, по бабам оголодал? В метро без женской ласки тяжело. Промозгло, а? Ну, без кобиты жить трудно. Вот что я тебе скажу, Артём. Вроде идти уже надо, но давай гульнем, раз живы остались. А я угощаю. А, добра, не бойся. Две фирменных, специально для вас из старого запаса. О, это года. Дело! Давай, Артём, строгнем. Ух, хорошо пошла. Ай, вообще хорошо здесь, но дома лучше. Знаешь, мне по всему метро лазать приходится. Ну и наслушаешься всякого про красную линию. Дескать, плохо у нас, жрать нечего. И расстреливают всех подряд почем зря, и анекдот не рассказать сразу вяжут. И строим все ходим. Стоп, давай-ка еще по одной. Давайте. Так вот, ну да, у нас строго. Да, без бардака. Одна партия, один руководитель. Ну да, идеология там, все дела. Ну что, порядок зато. У всех еды одинаково, нет богачей, нищих. Сколько надо для жизни, столько и получаешь. Да еще по одной. Ну, за равенство. Давайте. А, о чем это? Да. Ты посмотри, как окраинные станции живут. Жрут друг друга, детей своих в рабство продают. Где-то каменный век уже начался. Если человека самому себе предоставить, он до зверя в два счета скатится. Нужен порядок, нужен. В это и верю. Сдохнем мы в метро без порядка. Перегрызем друг другу глотки и вся недолго. Так что ты как хочешь, а я красный. Красным и помру. Так что давай, за порядок. О, боже. Давай, Артём, давай! До дна, до дна! Не подобал мне этих двух гостей. Ну вот и хорошо. Не серчай, Артём. Работа у меня такая, красную линию защищать. А ты, мушкетёр, сейчас по чужую сторону баррикад. Бойцы, оформите товарища. Есть, товарищ майор. Слушаюсь. С возвращением, товарищ майор. Вольно. Але хуй. Как глупо я попался. Купился на заверение в дружбе, на дурацкую присказку о мушкетерах. Ничего. Мы еще поквитаемся. Интересно, зачем Павел заманил меня в ловушку?
No, zobaczymy, co Paweł miał z tym wspólnego. Пошел! Отставить! Это у нас так. Перегибы на местах, не обращай внимания. Мне тебя сюда надо было доставить, и ты теперь под арестом. Но с другой стороны, все может обернуться очень для тебя хорошо. Але, мам, надеюсь, не дождаем. Здравия желаю! Здравия желаю! Вольно! Вижу, жизнь бьет ключом! Так точно! Товарищ Москвин проводит смотр! Опа! Сам генсек! Товарищ Корбут тоже здесь? Так точно! Товарищ генерал тоже прибыл! Ну, повезло! Как все закрутилось! Слушай, Артем, ты парень умный, должен понимать, случайностей не бывает. Ты здесь неспроста. Пошел. Ты много знаешь. И я советую тебе не темнить. И я тебе помогу! Мы ведь с тобой кто? Мушкетеры! Один за всех и все за одного! А вот у товарища из ордена девиз другой. Все для нас. Этот ваш бункер, кому он достанется, тому и жить. Это последняя война будет, Артем. И мы к ней готовились. У нас сила. Но в сумме... Не выглядит то место najlepiej. Komunę to tu czuć bardzo. Gęba tego gościa jest bardzo niewyjściowa. O. Zdrowia желаю, товарищ генерал. Товарищ Морозов? Рад. Я думал, вы пропали. Смерти храбрые. Был в плену, Вячеслав Андреевич. Вот, рейнджер спас. Какое совпадение. Лесницкий, вы же тоже одними. Рейнджер. Его знаете? Так точно. Это Артем. Доверенное лицо мельника. Они вместе нашли Д-6, и потом он отличился. Во многих операциях. Ну что ж, рад знакомству, товарищ Артем. Думаю, нам есть что предложить друг другу. Доставьте товарища в переговорную. To brzmi źle. Sala negocjacji brzmi bardzo źle. Давайте-ка, молодой человек, пропустим обмен любезностями и сразу перейдем к делу, а? Известные вам мутанты-телепаты «Черные» представляют огромный научный интерес. Вы расскажете все, что знаете о них. За это обещаю вам жизнь и работу в вашем же ордене. Но на меня. Будем как мушкетеры. Один за всех и все за... Генеральный секретарь ЦК КПМ, товарищ Москвин. Числав, разговор к тебе. А это у нас что? Очередной враг революции. Хм. Отлично. Как вы верно отмечали, Лене давно пора учиться работе с людьми. Вообще-то мы собирались... Отставить. Все эти ваши сыворотки правды, хитрые машинки, пустая трата времени. Дайте-ка я тряхну стариной. Ну, гнида, говори. Давай, выкладывай все, что знаешь про Д-6. На! Молчишь? Говори, гнида, пока я тебе яйца не отрезал. Все ваши явки, ставки, пароли и всю прочую лабудень. Папа, зачем ты его так? Это называется допрос, Леня. Допрос. Обычное дело. Что? Когда ты играешь в куклы, такого не делаешь? Нет. Сучоныш, власти без крови не бывает. Бывает. Твой брат правил без крови. И его до сих пор любят. Стоять! А ты, стоять, я сказал! Вы делайте, что хотите, но вытянуть из него все и пулю в затылок без этих соплей. Потом ко мне. Есть разговор. Вернись! Вернись. Леонид был прав. Зачем? Похоже, наши отношения безнадежно испорчены.
Но тут на помощь приходит наука. Одна инъекция, и вы все расскажете. Ой, грубо все зачина. Ciekawie. Ciekawa wizja. Отправляйся на Венецию с группой. Расплатишься там с местными. Реши их вопрос окончательно. Понимаешь, о чем я? Так точно. А с черным что делать? Да, черного обнаружили. Подробности в конверте. После Венеции сразу за ним и рекомендую больше меня не подводить. Не подведу, товарищ генерал. Не подведу. Paweł. Ой. Пошли они все в задницу. И папаша, и Корбут, и Морозов, и революция, и мое большое будущее. Я так не хочу. Я все равно так не смогу. Пускай расстреляют, чем как папаша, родного брата. А вы там, если выберетесь, ну, живите. Вот, давайте сюда. Там свобода. Уж я-то знаю. Я по этим трубам от отца все детство прятался. Деньки, зёмок. Ну, удачи. Мод нас ратует. Боже święty, до чего это дошло? Брони не мамы, pewnie не odzyskamy нашей. Czyli zmodowanie gnatów było prawdopodobnie bezcelowe w tym momencie trochę. Ой. Масакра. Про переговоры в полисе? А, значит, уже в курсе. Я все-таки глава разведки. Глава? А информацию упустил. Проклятые беженцы. И полис, и Ганза, и даже нацисты чертовы уже все знают. Крыс мы переловим, а война все равно неизбежна. Отца ходи, ну. Неизбежна? Знаешь, я и политбюро сомневаемся. Сомнение – признак страха. Да как ты смеешь? Ты председатель госбезопасности и подчиняешься мне! Да, да. Но когда мы в шаге от окончательной победы революции, вы не имеете права нарушать план. Я не имею права? Я... Вы ведь всегда прислушивались к моим советам. Как, например, быть с вашим братом и после его... безвременной кончины, генсек, вы. Теперь я снова даю совет. И лучше вам будет снова прислушаться. Ты... Чекавия. Смеешь. Знаете, товарищ Москвин, либо мы с вами одна команда, либо каждый сам за себя. Но, Чеслав, да стоит вообще это чертово метро. Массакра. У меня есть способ... Лобовой удар не имеет шансов. Вот если с поверхности, через церковь, потом катакомбы, зайти в спину, тогда, возможно, с основного направления и не встретит сопротивление. Потом зачистка. Смирно, товарищ генерал! Бойцы, на вас возложена ответственная задача. Вы знаете ровно столько, сколько должны знать. Вы должны помнить две вещи. Первое. От вашего успеха зависит победа. Второе. Операция засекречена. В плен вы сдаваться права не имеете. Вопросы есть? Можно ли нарушить радиомолчание после захвата объектов? Только в крайнем случае, только на кодированной частоте. В случае контратаки противника, объекты удерживать или отходить? Удерживать.
Активное противодействие не предполагается. Товарищ генерал, вы приказали убрать все знаки отличия, но потом нам выдали флаги. После победы и получения сигнала поднимите флаги над захваченными объектами. Еще вопросы есть? Никак нет, товарищ генерал. Липа. Ну, удачи, орлы. Чуть с червоным линием будем вальчили. Вот теперь я нахожусь в настоящих паучьих катакомбах. И генеральный секретарь Москвин до уровня главного паука не дотягивает, явно уступая генералу Корбуту. Знать бы, что он задумал. Что доставил ему Лесницкий из Д-6? Что должно уничтожить врагов революции? Пока сплошные вопросы. Ясно одно. Информация о черном у Павла. Теперь он моя цель. Все, мы еще не сегодня Павла раз. Че то все наши граты? Shit. O, przebieramy się za ich niczego. Za czerwonego. O, moment. Mamy. O, mamy nasze graty. O, jest pięknie. No i jest dobrze. Jest dobrze, mamy nasz sprzęt z powrotem, chociaż tyle do. Самый... О! Враг на территории! Ну, трохи ты мусили с ним побавить. Чуя. Чи взять długий карабин? Weźmy go. Weźmy typowego kałacha. Weźmy sobie typowego kałacha, niestety. Oj, będzie trochę później paprania z nim. Zapewne. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie nam. Dobrego, tutaj jakieś klucze mamy. No. Szczurek. Papiery, notatka kolejna. No, coś w sumie w tym jest, z tymi tekstami Hitlera. Zobaczmy, co tutaj znajdziemy. Это что тут за балаган? Объект патрулировать будет. Я? Ну-ка, все быстро по маршрутам. Есть. Иван, стой. Ты с крысами разобрался? Эй, я приказываю. Ой, жесть. Myślałem w sumie, że przejdziemy obok, ale... Ups, ładunek wybuchowy? Czyżby? Dobra, moi mili, ale w tym miejscu kończymy odcinek i do następnego. Trzymajcie się, hej!